Сегодня у меня настроение поднялось. Наконец-то я нашел, где у меня стучит. Ну, чуть-чуть так тык-тык-тык-тык. Очень неприятно. Где-то в рулевом впереди все я переделал. И шкварня все подтянул. Потом сегодня еще подтянул ступичный подшипник правый. Добрался до левого подшипника. Блин, он у меня, оказывается, люфтил. Вроде что такого не найти. Ну, найти. Все просто люфт в ступичном подшипнике. А вот не мог я сразу определить. Все везде лез. Шкварня все подтянул. Все нормально. Ну, видимо, не зря это все сделал тоже. Ой, наконец-то это все нашел. Сейчас я доволен. Точно так же искал стук сзади. Все, что только не переделал. Ну, кто следит за моим каналом, там я рассказывал. И подшипники, и серьги-то вот это одну заменил даже. Ну, нет худа без добра, говорят, но я заменил тоже. Там и саленблок сменил вот с правой стороны. А что оказалось? Оказалось, стучала дверь. И туда и пассажира-то сложил в это, не ложил, садил. Он слушал, где стучит, ничего не понятно. А вот оказывается, дверь в петлях стучала. Ну, это я подложил там резинки. Кто в курсе смотрел у меня это видео. Сейчас ничего не стучит. Вот так вот бывает. Стук найти очень сложно. Точно так же стук искал вот еще в рулевом. Оказалось, у меня там карданчик рулевой идет там. Втулка износилась. Вот он стучал тоже. То долго тоже искал. Это, знаете, такая эпопея с исканием стука в машине. Еще один был стук, помню. У меня газовое оборудование, и там провод идет. И он стучал об кузов. Т-т-т-т-т. А я, блин, все переискал. Что такое? Оказалось, вот этот проводок, кабель проводов, он стучал. Вот. Ну, кто-то внимания не обращал, делать музыку погромче, а я так не люблю. Нет. Вот, все, сейчас устранил. Да и не зря. Собираюсь в дальнюю поездку. Не совсем дальнюю, за 1000 километров. В один конец 1000 с небольшим. Но все равно, сейчас хоть буду ехать, знаю, что все у меня в порядке. Вот так. Так что я люблю свой УАЗ-патриот. Так, да, слушайте песню, которую я слова сочинил и сгенерировал это нейросеть. Ссылочку оставлю этой песни. Совместное производство мое и нейросети. Всем удачи, добра. Люблю я свой УАЗ-патриот. По грязи и снегу смело он прет. Сотку по трассе мчит спокойно. В салоне чую себя привольно.